Ты в какой-то хате. Вот ты вот там, где тебя убили в первый раз, вот я там дом нашла другой. А где меня убили? Здрасте, приехали. Мне чихнуть хочется. Стой, погоди, давай зайдем в дом, я схожу за туалетной бумагой, чтобы я могла сморкаться. Давай. Хорошо. Нечего сказать. Она не освещает, это прям сильно капец. О, нет, можно. Или нет? Прям капец нельзя. Mi amore, espresso macchiato, morfamore. E poi voglio pensare, macchiatore. Ай! Наблюдаешь? Этот гондон за мной бежит, подожди. Ну, кстати, этот хоррор, он реально прям как хоррор. Да ну нахер. Прям, ну реально, он вот такой... Привет. Он прям... Мы уходим в плавание. Еще вторую половину. Последний зритель отписался. За смех! Посмотри в окно. Какое из? Не знаю, какое. Свое окно? Свою форточку сладенькую? Не. Ёпта. Перезвони мне позже. Ну нахер. 5000. Господи! Какашки мне в кармашке. Я аж спотела. Значит так. Все в точку. Про какашки была шутка, если что, не надо. Не верю. Блин. Ой, Будь здорова. спасибо. Что ты мне слепишь? Да, будь здорова. Спасибо. Ой, а вы что? Сейчас я тебя в рыло чихну. О, давай. Ой. Ой. Прям так. Не подсматривай. О, бля. Ёпти. Ох, бля, ёшкин, кошкин, мышкин. Погоди, не пойму ничего. Ну пиздец, пришла к стоматологу, называется. Я тоже боюсь стоматолога. Да. Алло? Ты как-то резко рыло вальнула, мне стало очень страшно. Да блин, опять! Да. Фига себе. Я его звуковой волной отпугнула. Да под дерево! Я ничего не понимаю. Ты Ох. вообще где? Не знаю, я тут где-то.
тут мы были. Чем хотел я раньше его, верните девственность мне. Это ты откуда мне говоришь? Сверкая слезы. Блядь, не ты! Сейчас Так это он верните пел. девственность мне. Да. Теперь понятно, почему ему не нравились мои песни. У нас разный стиль. Он любит джаз. Да. Так тихо стало. Ну, спасибо. Тебе понравилось? Не хочу разговаривать. Что здесь можно? Toolbox, get up. Хм. Папа. Вкусняшка. Тут доставка в самокате изменилась, конечно. Да, О, помолчу. ты не думаешь, я вижу. Будь здоров. Спасибо. Ну, там кусок руки валяется в уголке, видимо, играла в Роналдо. Да. Какая-то почему? Ой, ебать. Здорово. Спасибо. Это куда? Чего? Будь здоров. Спасибо. Ого. А за высморкать соплики. Я весь пятак в соплях, если тебе интересно. На, Да, держу. давай, на. О, в нос неприятно же. Может, там очень экстравагантно, я не помню, какое там слово. А, эрогенная зона в носу. Я волосики не побрила, не лез. Ты рассыпалась от такого. Да. Вот правда, не разговаривай больше. Со мной в таком тоне. Исчезла, главное. В смысле исчезло? Здрасте, приехали. И что ты мне скажешь вот на это? Тут танцевать нельзя. А что искать? А, рычаг. У меня просто эпилепсия. Помочь. Ой. Так не нравится. Что я сказала? Господи, все, Я не знаю. атрофация полная мозговая. Не дерись. Не дерись, как говорю. Я подумаю. Ой, ты на мне. Прям так. Да серьезно, ты как вообще думала? Кино посмотрим. Ой, он на меня. Слышу. Он на меня. Ага, я убегаю в другую сторону. Хорошо. Ой. Ладно. Но он крутой. Почему ты? Я не буду. Все. Ты что? Да. Тебя что-то не Пухнула. устраивает? Алло. Там было. Еще что скажешь? Мгм. Ой. Здорово, пошли Спасибо. отсюда.
перезвонили. Ничего себе. Вот он нормальный такой. Комар. Привет. Hello. Меня зовут My Дэйв. name is Dave. Приятно Nice to meet познакомиться. you. Хотя бы с кем-то. At least someone. I see Я you вижу, у тебя have a большая рана. big Ты в wound. порядке? Are you okay? Не в порядке. Иди по левой тропе, и ты найдешь ворота. Пиздец. Кто нас закроет, интересно? М. Угу. Да, Что надежно. случилось? Этот псих О, здесь. О боже. Бим-бим-бам. Ой. Дэйв. Это что за Spotify в человеке? Что опять? А, вышка. Такую радкую. Давай. Дробаш, давай, пожалуйста. Нас уложили. Ого. Мне нравится тот. Ушел грустный. Че он угорает? Ой, о господи, угорает, смотрит. А, Не, ну, решила лбом пробить пол. Очень хорошее решение. Полежать, отдохнуть решила. отлично. Помогите мне. Извините, можете повторить? Алло? Хуем пол бы не дало. Бля. У меня в параллелепипеде. Угу. Тут интересный Как-нибудь. аватар у человека. Какой, где, у кого? Ну, просто забей. Давай. Что скажешь? Не знаю. Ничего сказать. Ёб ты. Чё? Вот такие были две подружки сегодня. Да. Ой, боже. У меня статья за изнасилование рогатого скота.